Здравствуйте, с вами нужная экономическая программа. Каждую неделю мы стараемся помочь вам не обмануться при выборе товаров и услуг, а также посоветовать, куда обратиться в случае, если ваши права нарушены. Учитесь тратить деньги правильно, и ваш кошелек будет доволен. Смотрите сегодня. Оживление на рынке жилья почувствовали риэлторы и застройщики. Подробнее в цене вопроса. Обсудить развод до брака. Нужен ли украинским семьям брачный контракт расскажет ценный совет. Комиссионка жива или что представляет собой современный комиссионный магазин, узнаете в полезном сюжете. Весной вместе с природой ожил и украинский рынок недвижимости. По наблюдениям риэлторов, количество сделок по купле-продаже жилья увеличивается. Самой популярной недвижимостью на вторичном рынке являются квартиры в центре небольшой площадью. Они продаются очень быстро. А вот, по словам застройщиков, жилье в новостроях активнее покупали как раз в зимние месяцы. Причем спросом пользовались отнюдь не самые маленькие квартиры. Что сегодня происходит на рынке недвижимости и стоит ли ждать изменений в ближайшее время, узнаете из цены вопроса. В зимние месяцы вторичный рынок недвижимости в регионе находился в состоянии полного штиля. За это время нотариусы, которые отныне являются государственными регистраторами, научились регистрировать недвижимость в едином реестре. В новом законодательстве много было нюансов, которые ну, нотариусам нужно было освоить. То есть я говорил с нотариусом, возникали там вещи по общей совместной собственности. То есть оно же все шло... Периодами, то есть общая совместная собственность. Если это супруги, она возможна, если дети и родители – невозможно. Нотариусы неграмотно писали общая совместная собственность. Раньше было решение через суд, потом нотариусы сами решали, нашли законодательно. Появилось новое законодательство, нужно было найти решение этих проблем. Сегодня работа налаженная, любую сделку по купле-продаже недвижимости можно провести без проблем, что, по мнению риэлторов, и отразилось на количестве этих самых сделок, которые удовлетворены. 2013 году несколько выше, чем в прошлом. В продаже, люди снимают в аренду, все движется, ну, рынок восстановился. Что касается цен на жилье, то если в конце 2012 года они немного выросли, то сегодня вернулись на уровень осенних. Так однокомнатная хрущевка в 30 квадратных метров в центре Донецка сейчас стоит от 37 тысяч долларов. Двухкомнатную квартиру можно купить за 45-50 тысяч условных единиц. Девятиэтажку можно купить, двухкомнатную, если в самом центре, то это 63, 64, 65 без ремонта. Ну а дальше идет уже составляющий ремонт, сколько потратили люди на ремонт денег. Это учитывается, если он качественный, то есть заказчики, которые готовы купить квартиру с хорошим качественным ремонтом. Потому что это много времени тратится, много материальных затрат тратится. Люди готовы покупать с хорошим ремонтом. Лучше продаются квартиры в центре города. Однокомнатные и двухкомнатные пользуются большим спросом. А вот на рынке первичного жилья тенденции несколько иные. Как ни странно, Донецк отличается от всей Украины, как всегда. Самое странное, что отмечают аналитики, то, что продается в остальных регионах лучше всего однокомнатные квартиры, 45-50 квадратов, в Донецке продается на самых завершающих стадиях. Основными квартирами, которые на текущий момент приобретаются, это двух-трехкомнатные квартиры в диапазоне от 80 до 100 квадратных метров. Да и спрос на свое жилье застройщики заметили еще в начале года. Январь и февраль были более активными, чем ну, первая половина марта. Связывают это в большинстве своем с тем, что в конце прошлого года ожидались какие-то определенные перетурбации, связанные там с некоторыми политическими, экономическими вопросами, которые не были закрыты к концу года. И поэтому многие люди, которые ожидали, скажем так, заняли ожидательную позицию, они выстрелили в январе и феврале. А март, как казалось, показался всем застройщикам, с которыми я общался, недостаточно активным. Стоимость одного квадратного метра на первичном рынке в центральных новостроях от 7,5 до 10,5 тысяч гривен. Речь идет о жилье бизнес-класса. Премиум квартиры стоят в два раза дороже. Цена зависит от себестоимости строительства, а также от стадии, на которой покупается квартира. Цена же продажи от периода строительства может отличаться процентов на 25. То есть на первоначальной стадии цена может быть половиной тысяч, на завершающей, после ввода в эксплуатацию, 10 тысяч гривен за квадратный метр. Однако, чтобы желание сэкономить не обернулось неприятностями, необходимо выбрать добросовестного застройщика. Походить по тем домам, которые он сдал в эксплуатацию, пообщаться с ЖЭКами, узнать, как они сдавали, что сдавали, что обещали, что сделали, что не сделали. Также советую э, выбрать схему приобретения, та, которая, скажем так, больше защищает э, права покупателя. Такой схемой может быть рассрочка, при которой окончательная сумма вносится после введения дома в эксплуатацию. Кроме того, рассрочка от застройщика идеальный вариант для тех, у кого на руках нет полной суммы на покупку квартиры. Первоначальный взнос там, процентов от 30% в среднем и э, деньги должны быть внесены до ввода в эксплуатацию иначе там с современным налогообложением возникает правовая коллизия, надо регистрировать на кого-то это жилье при вводе в эксплуатацию. Если регистрировать ее сначала на застройщика, а потом продавать клиенту по договору купли-продажи у нотариуса, то застройщик тогда понесет дополнительные траты. В большинстве случаев рассрочку дают максимум на полтора года, а вот ипотеку можно оформить на более длительный период. Зато придется платить банку проценты и при оформлении столкнуться с довольно жесткими требованиями, которые банки предъявляют к заемщику. Нет большого спроса на данный вид кредитования. В основном люди стараются все-таки сейчас накопить и, или взять кредит какой-то наличными, беззалоговый, и за счет этих средств приобрести себе недвижимость. Предложение от коммерческих банков единичное, по словам банкиров, стоит обратить внимание на льготную ипотечную программу, которую проводит государственное ипотечное учреждение. Тем более, что по его решению снижена ставка рефинансирования ипотечных кредитов с 18% до 15,3%. Это позволит уменьшить финансовую нагрузку на семейный бюджет заемщика в среднем на 500 тысяч гривен в месяц. Однако требования к заемщику очень строгие. Однокомнатную квартиру так называемую хрущевку, чистенькую, с мебелью. Даже на Заперевальной, даже в Пролетарском районе порядка двух тысяч надо иметь в месяц для того, чтобы арендовать такую квартиру. В центре однокомнатные квартиры арендуется и за 5 тысяч гривен, и за 6 тысяч гривен. Но это действительно хороший ремонт класса люкс-квартира. По словам банкиров, чтобы взять кредит в 150 тысяч гривен, совокупный доход семьи из двух человек без детей должен составлять не менее 12 тысяч гривен в месяц. Именно поэтому ипотечный кредит удается оформить лишь 5% от количества желающих. Существенных изменений в ипотечном кредитовании в ближайшее время банкиры не ждут и прогнозируют активное развитие рынка аренды. К слову, он тоже оживился с началом весны. о разводе еще до заключения брака принято практически во всех европейских странах и США. В Украине эта нотариально оформленная традиция пока не прижилась. А зря говорят юристы, ведь брачный договор может избавить пару от неприятных конфликтов при дележе имущества. Что можно оговорить в контракте и как его правильно оформить, смотрите в следующем сюжете. Чаще всего брачный контракт украинцы заключают перед регистрацией брака с иностранцами. Объясняется это тем, что в западных странах давно принято оговаривать все имущественные права супругов еще до женитьбы. Так как, по сути, свои брачный контракт – это договор между парой. Культура брачного контракта, она скорее характерна западной цивилизации, чем славянской ментальности. Хотя, если совсем уже в историю окунуться, то и славянам было ранее свойственно какие-то договоренности между семьями заключать, когда они объединяли своих детей в какую-то семью, в брак вступали эти дети. Брачный договор могут заключить не только пары, подавшие заявление в ЗАГС, но уже состоящие в браке. Необходимость заключения контракта определяется индивидуально для каждого конкретного случая. К примеру, такой договор не помешает людям, имеющим определенный капитал. Ну, банальный пример. Люди зарегистрированы в браке. Согласно закону, все имущество, которое приобретено ими, является их совместной собственностью. Иначе говоря, ему и муж и жена владеют ими в равной степени. Но вот они решили развестись. В брачном договоре они могут заранее, скажем так, на берегу, без всяких конфликтов и ссор договориться о том, каким образом это имущество будет между ними разделено. Я имею в виду, что это можно, скажем так, на перспективу как-то заключать этот договор. Ну, например, что если будет приобретена квартира, и это будет единственная квартира, которая будет в семье. При появлении детей квартира остается э, жене, а жена имеет возможность выплатить мужу там, половину стоимости этой квартиры. Брачный контракт в нашей стране существенно отличается от подобных документов, составленных в тех же Соединенных Штатах Америки. Поэтому часто представления о брачном контракте у украинских пар неверны. Брачный договор в Украине может содержать только условия относительно имущественного положения. В украинском законе есть прямая Статья, запрещающая ухудшать положение супругов в брачных контрактах да, по сравнению с нормами гражданского законодательства. О чем идет речь? Ну, например, нельзя сказать, что в случае, например, развода по причине измены одного из супругов, он лишается своей доли в общем имуществе. Такой ситуации быть в принципе не может. А в американском законодательстве такая ситуация вполне распространена. Также невозможно, например, предусмотреть какие-то алименты на содержание супруги, супругов да, по, в связи с расторжением брака. При составлении брачного контракта лучше проконсультироваться у квалифицированного юриста, который расскажет, какие пункты нужно включить в договор. Такая консультация обойдется от 1000 гривен. Затем документ нужно заверить у нотариуса. Типовые договоры, как правило, предусмотрены, существуют в любой нотариальной конторе, и нотариус может дать все необходимые консультации относительно того, как лучше его оформить. Но, безусловно, приходя к нотариусу не нужно ставить его в тупик вопросами о том, как это лучше сделать естественно необходимо в домашних условиях изначально определиться, а затем уже приходить фиксировать эти договоренности. В брачном контракте обязательно указываются паспортные данные, сведения о том, что пара состоит в браке, либо намерена его зарегистрировать, и перечень достигнутых договоренностей в отношении имущества. Такой документ имеет юридическую силу на территории Украины и принимается к рассмотрению в суде. Данный брачный договор также может быть использован супругами при добровольном разделе. То есть мы не обязательно трансформируем все наши споры в судебную плоскость. Мы можем, как цивилизованные люди, договориться и без суда. В таком случае, исходя из брачного контракта, стороны могут между собой на его основании заключить договор о разделе имущества между супругами. Этот договор также оформляется в нотариальной конторе. Одеваться в комиссионке в советские времена было престижно, и это могли позволить себе не все. Там часто появлялась фирменная импортная одежда, текстиль и многое другое. За годы независимости о комиссионных магазинах практически забыли, и вот они снова возвращаются, хотя и в новой роли. Теперь в комиссионных магазинах можно найти раритетные, как сейчас модно говорить, винтажные вещи, а также приобрести изделия весьма хорошего качества по невысокой цене. Неп побывал в современном комиссионном магазине. Что мы там увидели, смотрите в сюжете. В советские времена комиссионка была культовой торговой точкой. В камке можно было найти дефицитные товары, а вот купить их могли позволить себе далеко не все. Сегодня у таких магазинов совсем другая роль. Современная комиссионка – это место паломничества охотников за раритетами и желающих приобрести качественные вещи по приемлемой цене. Существенным отличием комиссионных магазинов от секонд-хендов является то, что здесь можно не только купить, но и продать, а также разнообразие товаров. На сегодняшний день комиссионный магазин не очень актуальны, так как их забыли, когда ими пользовались в 70-х, 80-х годах. Сейчас жизнь показала, что у многих есть те товары, которые им уже не нужны по каким-то причинам, они могут нам принести на комиссию, а другие могут приобрести то, что им нужно. Сегодня существуют комиссионные магазины, занимающиеся лишь одним направлением, например, детской одежды, а также комиссионки, где можно приобрести практически все. Мы на комиссию берем все товары – бытовую технику, одежду, обувь, посуду, мебель, которая пользуется большим спросом у населения, потому что на сегодняшнем мебельном рынке у нас цены, конечно, очень большие, а у нас можно подобрать любую мебель по достойной цене. По словам работников комиссионных, чаще всего на комиссию приносят женскую одежду, обувь и посуду. Эти товары и чаще всего покупают. Любят у нас поискать те вещи, которые, может быть, даже у нас новые есть вещи, которые просто, может быть, не подошли по какой-то либо причине. У нас их можно купить по хорошей цене. Состояние товара при сдаче на комиссию обязательно тщательно проверяется сотрудниками магазина. Так, физический износ вещи не должен превышать 20%, а моральный – 50%. Цена товара согласовывается с продавцом. Как правило, она составляет половину стоимости. Вещи принимаются после стирки либо химчистки. Обувь мы смотрим по состоянию обуви. Вот в каком она виде. И тогда цену определяем. То есть вот по внешнему виду обуви мы определим цену. Кроме определения стоимости товара, при сдаче его на комиссию, продавец при наличии паспорта должен обязательно заключить официальный договор с комиссионным магазином. Как правило, он заключается сроком на два месяца. В течение первого месяца, если товар не продается, мы проводим изучение покупательского спроса и предлагаем нашему сдатчику снизить цену в течение первого месяца. Если вещь не продается, в течение двух месяцев мы тогда закрываем наш договор и берется определенная сумма за хранение товара. Если же товар в эти два месяца продается, то комиссия магазина составит 30% от его цены. Остальную сумму получает продавец. А вот вернуть товар покупатель по закону не имеет права без согласия комиссионного магазина. Если у вас есть жалобы на некачественную покупку или вопросы, как выбрать товар или услугу, пишите нам на электронный адрес gmail.com. А электронную версию программы вы можете посмотреть на информационном портале Union.ua. Берегите свои финансы. До встречи на следующей неделе.